Подпишись на LiveFootball ВКонтакте, больше новостей про футбол каждый день. Защитник Челси Бранислав Иванович перешел в «Зенит», сообщает официальный сайт петербургского клуба. Соглашение с Ивановичем рассчитано на 2,5 года с возможностью продления еще на 1 год. В стане лондонского клуба серб играл с 2008 года, куда перешел из московского «Локомотива». С 2008 года за 8,5 сезонов он сыграл в 377 матчах, забил 34 гола, стал двукратным чемпионом премьер-лиги, трехкратным обладателем Кубка Англии, обладателем Кубка Лиги и Суперкубка Англии, победителем Лиги Чемпионов и Лиги Европы. Главный тренер мадридского Атлетико Диего Симеоне поделился мнением о целесообразности внедрения технологии видеоповторов во время матчей. Всегда хорошо, когда что-то происходит так, как после этого находится решение. Когда нечто подобное происходит с Реалом или Барселоной, то это получает большой резонанс. Я доволен не потому, что это произошло с Барселоной и навредило ей. Мы хотим, чтобы в будущем находились решения вопросов, цитирует Симеоне Марка. Ранее сообщалось, что в матчах чемпионата Испании, начиная с 2018 года, может применяться технология видеоповторов. Агент Мина Райола, представляющий интересы голкипера Милана Джанлуиджи Доннаруммы, ответил на вопрос об интересе к своему клиенту со стороны Ювентуса. Если мы захотим куда-то уйти, мы скажем об этом. Джиджо совершенство. Кто может критиковать его? Он скромный парень, который отдает всего себя футболу. Его стоимость? Для меня он просто Модильяни. Его будущее? Я уже сказал Галиани, что клубы будут охотиться за ним. Милану нужно будет назначить цену, но пока его контракт не подходит к концу. Нам просто нужно время для принятия правильных решений. Еще ничего не произошло. Юви хочет видеть его у себя? Спросите об этом их самих, сказал Райола. Голкипер Реала Кейлор Навас рассказал, что форварду Криштиану Роналду неприятно слышать свист болельщиков мадридской команды. Криштиану действительно любит всех болельщиков Реала, об этом говорил и Серхио Рамос. Это не значит, что ему безразлично, когда они освистывают его. Ему больно слышать свисты и глум, но он понимает, что фанаты в то же время и поддерживают нас. Он всегда старается быть полезным команде своими голами. Такое случается. Я был когда-то новичком Реала, и для меня это не стало сюрпризом. Когда болельщики и игроки едины, команда становится сильнее. Когда болельщики поддерживают нас, это дает нам силы. Именно это нам и нужно, сказал Навас. На этом все. Подписывайтесь на LiveFootball. Самые свежие и интересные новости из мира футбола каждый день.